Мы идем с тобой рисовать Венецию на асфальтах, но их смывает дождем. Так зачем же это делать нам вдвоем? Пойдем, выпьем кофе, пойдем. Я дам тебе что-то, что тебя расслабит. Просто бесплатно, потому что я щедрый. И мне не нужно это особо. Хотя на самом деле я очень болен. Я нуждаюсь в чем-то от тревоги. У меня нету никого, ни друзей. Все это знают, я уже сколько песен об этом спел. Об этом спел. Мы с тобой вдвоем, мы с тобой вдвоем, мы идем с тобой, там шпаклевка, стена ровная, ставим штатив и рисуем пейзаж вдвоем, а потом мы идем в кафе, моем руки теплой водой, обычным мылом от мелков, от пастели сухой. Мы просто с тобой вдвоем. Вдвоем. Наш обед прошел. Ксанакс на языке твоем, твоем. Если хочешь. И мы дальше идем следующую плитку рисовать для тротуара. Прежнюю покрывают жидким стеклом, потому что разрисовали ее мы вдвоем, вдвоем, вдвоем. Я забыл удары в кадык ментов, издевательство все я забыл, и предательство все я забыл, то, что нету друзей, я забыл обо всем плохом, потому что мы с тобою вдвоем, мы с тобою вдвоем, и это делает нас счастливыми. Ты счастлива быть со мной, рисовать уже под луной. Мои пальцы кровоточат, об стену стертые мои суставы. Зато искусство требует жертв. Какой красивый пейзаж, ты говоришь мне. Ты говоришь мне. Я очень устал, возвращаемся домой. Там нас ждет любовь, ждет любовь.
я не умею играть петь. Можете использовать это как компромат, распостите это везде, чтобы все люди узнали, что я бездарный, ничтожный, не умею играть, ничего не умею, петь не умею. И вам поставят лайк.